давно она так начала тарахтеть? Давно? Да нет, вы знаете, здесь не подшипники. Здесь шкив разбит. Куда ремень надевается. Видите, он болтается, и вот это вот оно дает звук. Шкив надо будет искать, скорее всего. Сейчас я его откручу, посмотрим. Заказывать. Да, сейчас вот попробую. Нет, не получится. Выело. Болтается. Надо по модели шкив заказывать. Вот это выело. Вот это что? Да. Ну вот видите, она на вал. Сейчас. На вал должна садиться плотно. А оно разболтанное. Вот видите, болтается. Обычно его не стянешь с вала, как правило. А тут оно. Ну вот таким вот образом. Если работает, в принципе, можем оставить, пока, то есть не будет проблем, пока не выезд. Как скажете. Если вы говорите, давно работает, то может еще какое-то время и поработает. Ну, да, в любом случае. Время придет. Я просто даже не знаю, сколько он будет стоить. Тем более машинка встроенная, запчасти дорогие. Не скажу. Давайте вам ее соберу все-таки, наверное. Поставлю. Я модель сфотографирую. Вот, просто вы можете без машинки остаться там надолго, если его придется искать. Давайте, наверное, вам соберу. Ну да, если. Вот. Подшипник нормально? Ну да. Подшипник в порядке. Приехал мне шкив на Electrolux. Найти его оказалось легко и просто. Код запчасти 19750. Заказывал на сайте Service Market. Это украинский сайт. Заплатил я за него 1719 гривен. На сегодняшний день шкив стоит 1715 гривен. На 4 гривны подешевел с момента того, как я его заказывал. Сравниваем, как у нас сидит на валу старый шкив. Смотрим, как должен сидеть целый шкив. Вот видите, шкив натягивается на вал плотно. Я его даже от руки не могу посадить. Затянули центральным болтом. Все. Никакого люфта нет.
Установил я новый штиф. Собрал стиральную машину, встроил ее, подключил все подключения, проверил. Поставил ее на отжим. Стиральная машина крутит, никаких лишних звуков не издает.